Уважаемые участники выставки, пожалуйста, освободите бэкстрин. Уважаемые участники выставки, пожалуйста, освободите бэкстрин. Спасибо. Ну, я понимаю, что это как театры, да, аплодисменты, которые требуют поднятия занавеса. Ребята, я сейчас буду давать команду каждому, персонально каждому из вас, когда я буду дотрагиваться до вас, когда вы будете ехать, да? По одному. Не быстро, потихонечку, да? Вы будете сейчас просто запоминать, где, сколько, каких у нас поворотов. Хорошо?